Всем привет, добро пожаловать обратно в дневник дизайнера. Сегодня нас ждет третья серия и четвертая постройка в карьере нашего дизайнера интерьеров. Я уже на месте, точнее, наша Ханна уже на месте. Она проделала все утренние процедуры, покушала, приняла душ и отправилась к новому заказчику. Нас ждет сегодня кое-что необычное, потому что наконец-то у нас появилось определенное задание. То есть у нас не просто ремонт комнаты, а нам сегодня предстоит гардеробная, постройка гардеробной. Я нас с этим поздравляю, наконец-то появилась определенность, та самая, которую мы так сильно хотели. Наша Ханна сегодня опять на спортике, опять в моем любимом костюмчике с лосиночками, велосипедочками. А еще у нас вот такой вот красивый бэкграунд, в котором она сейчас находится. Я сейчас вам покажу дом, в который мы приехали. И я немножечко обалдела, товарищи, потому что та-дам! Это огромная штуковина, это жилой дом. Да-да-да, мне сначала показалось, что мы приехали в квартирный дом, но это все один жилой дом. Ого, у них и там еще что-то. Обалдеть! Вот это вот громадина. Слушайте, интересно, что здесь находится? Ну, мы сейчас постучимся, узнаем вообще что-то. И вообще все просматривается, смотрите, как все происходит. Это получается, видите, первый этаж, он совмещен со вторым, здесь третий. Ну, вообще офигенно. Правда, я бы в таком не смогла жить. Слишком много окон, слишком много лишних глаз. Так, ну что ж, пошли стучаться в дверь. Заходите. Спасибо большое. Давайте посмотрим, что это за гигантский такой мегадом. Слушайте, мебель такая какая-то не прям мега-супер. Это же наш клиент. Да, вот давайте сразу с ним пообщаемся. Вежливое знакомство. А что ты достала? Ну, что-то достала. Эти, наверное. С тканями, эти образцы тканей. Вот в этой пристройке просто отдельная спальня и все. Как бы я тут думала, что что-то такое мега-супер крутое, оказывается просто спальня. А здесь у них типа садик. Слушайте, ну все равно выглядит, конечно, блин, очень круто. Очень. Что-то я ни разу не была в этом доме. Такое ощущение, что какие-то новые дома настроили, в которых я вообще никогда не была. Так, ну тут спальня такая тоже прикольненькая, прикольненькая, конечно. Так, дальше поехали. Это вот как раз-таки промежуточек. Здесь детская. Так, детская, хорошо, поднимаемся еще. У нас же есть еще этаж. И здесь, что это, типа холла, наверное, да? Какие-то тут ноутбуки, компьютеры, этот фено. Ну, короче, тут заниматься надо. Так, клиент. Молодой. Познакомься вежливо, пожалуйста, со всеми. И кто-то еще здесь есть. Пожилой. И все, да, получается? Ну, все равно такой гигантский дом, обалдеть просто. Все, точно? Ну и все, да, все. Так, к счастью, они все тут спустились вниз, поэтому можно спокойно со всеми общаться. Один дедуля остался. Так, день признания в любви нам не нужен. Дедуля только... Ну, они, конечно, долго спускались с третьего этажа. Так, давайте тогда пропустим дедулю, начнем общаться с ними. Нам надо выяснить, что же нам нужно. Пока у этих товарищей я хочу сейчас еще почитать описание все-таки. Может, там что-то есть интересненькое, потому что гардеробную, это, то есть мне нужно выбрать, ну, самостоятельно комнату, в которой будет гардеробная. Ух ты ж, у нас уже не нравится живопись. Когда ты успела я выяснить? Я даже не знаю. Наверное, все-таки другие ограничения появятся, когда мы уже панель стройки. Что это тут у нас? Ладно. Так, давай с тобой все-таки познакомимся. Твое мнение тоже важно, ты здесь тоже живешь, да. Хотя, скорее всего, в гардеробной ты не будешь ничего делать. Что она отвернулась и грустит. А это она ребенок ей показывает. Ясно. Интересно, это что такое было? Так, что-то она показывает. Кому-то непонятно кому. Окей. Стало скучно, они даже телек включили. Ну, давайте общаться дальше. Надо эту панель открыть, чтобы узнать. О, появилось что-то. Не нравится Космолюкс. Ух ты ж.
Так, ну окей. Итак, спустя несколько часов и беготни по 3 этажам за всеми членами семьи, наконец-то узнала все предпочтения. Они еще несколько раз поменялись. У нас так и остался: не нравится черный цвет и не нравится живопись, значит, никаких картинок мы туда вешать не будем. Но я так надеюсь, что это главное все-таки у нас заказчица, вот эта барышня. Мы получили установку на то, что ей нравится стиль французской провинции, а еще ей нравится стиль богемный. Я думаю, что нам это хоть немножечко, но поможет. Поэтому мы наконец-то можем попрощаться со всеми клиентами, потому что они меня замучили. Они бегали тут, прыгали по всем этажам. Это был какой-то кошмар. Я никак не могла от них добиться ничего. То есть вы видите, уже 3 часа дня, а я вот только-только заступаю, собственно говоря, на свой. А куда ты пошла, мне интересно? Мы еще сами должны, видимо, решить, в какой комнате мы это все будем делать. Куда она пошла? Так, ремонт гардеробной, но у нас как такого это нельзя делать. Прощайся с клиентами и все. У нее, кстати, разболелась попа от того, что она сидела на некачественной мебели. Такой шикарный дом, а они, блин, некачественная мебель. Так, все, со всеми хочет поболтать. У нее почему-то энергия на нуле. Это что ж такое? Какой такой ремонт? Не очень. Так, все исчезли, да? Все исчезли? Все, не надо болтать ни с кем, я тебя прошу. Так, ну что ж. Я, кстати, предлагаю вот эту комнату превратить в гардеробную. Как вы считаете? Она такая типа отдельная. Не знаю, кто здесь живет. Нету никакой информации. Ну, она просто как бы такое отдельное здание. Или все-таки поискать что-нибудь поменьше. Тут такие комнаты гигантские. Так, ну, детскую как-то не хочется. А здесь что? Здесь гигантская ванная. Одна на этаже. Какая-то женщина здесь пришла еще, сидит. Или это все-таки часть комнаты должна быть? Слушайте. Ладно. А есть там что-то обязательное, чтобы должно быть? Ну, сейчас узнаем, на самом деле. Так, вот это, короче, самая маленькая спальня. Если что, из нее сделаем. Если что, сделаем часть спальни. Так что делаем фотки до, а там посмотрим, как пойдет. Непонятно вообще, как это все происходит. Сейчас узнаем. Сейчас узнаем. Фоточки я сделала, вы их посмотрите в самом конце, когда будет презентация. Тут слишком долго. Все, переходим в режим строительства и смотрим, что там есть для нас. Итак, у нас из требований нельзя добавлять новое место на этаже. И все. Мне нравится французский стиль. Блин, ну как-то гардеробная. Типа и все. Вообще никаких других. У нас ничего нету просто. Никаких других. У меня даже слов нету. Я думала, тут будет, знаете, список, что столько-то шкафов, столько-то пуфиков должно быть. Но нет. Ладно, сейчас все продадим и тогда будем строить. Итак, я почистила все пространство. Теперь нам нужно это осветить. Почему я освещение с электроникой регулярно путаю? Ну, освещение же это тоже электроника, правда? Так, сейчас мы это все осветим. Аппендикс. Так, оценим. У нас есть 3 окна, которые вот так вот странно расположены. Я бы, наверное, их... А, можно, да. Давайте их поднимем. Потому что как-то, мне кажется, они вообще тут ни к селу, ни к городу. Ну, да ладно. У нас есть вот такое вот окно, тоже непонятно зачем. У нас есть вот такое. Здесь тоже 1, 2, 3. Ну, в общем, здесь что-то ставить вообще бессмысленно. Ладно. Итак, у нас опять то же самое ограничение, нельзя добавлять новое место на этаже. Но у нас теперь, кстати, вот 4. Что-то я вспомнила, что перед этим у нас было 3 клиентских пожелания, теперь у нас 4. Это приятненько, удобненько. И у нас есть 2 пожелания насчет стиля: французская провинция и богемный стиль. Нельзя черное и нельзя живопись. Не нравится живопись, кстати. Малявочки, которые здесь живут, ей не нравится живопись. Поэтому картины нам воспрещены. Для того, чтобы как-то определиться со стилем, потому что я пока не очень понимаю, как это все делать, я предлагаю сделать вот такую штуку. Просто отсортировать по стилю и дальше уже смотреть, что в этом стиле есть, что можно использовать. Так, французская богема. Так, вот, смотрим, что у нас здесь есть. Кстати, более-менее хотя бы много предметов. А то в прошлый раз там было вообще 5 предметов. Ой, классные вот эти штуки, ширма. Вот, я забываю, как они называются. Вот же ж я молодец, конечно.
Так, давайте коврик постелим. Тут что-то много ковриков. Тут красивый, конечно, по цвету. Такой горчичный, с молочным. Ну, темненький, мне кажется, сильно будет. Это тоже как-то... Зеленый нет. Ну, вот этот. Такой приглушенный красный, молочный. Мне кажется, хорошо. Давайте тогда от него будем танцевать. Сейчас я тогда выберу все предметы, которые нам могут пригодиться. И то, чего нам уже не хватит, то мы будем добавлять, чтобы у нас уже был стиль определенный. Вот, например, часы. Вторые не будем вешать, это же будет странно. Так, лампы я, понятное дело, все в конце. А вот эти вазочки нам пригодятся. Мы потом цветом поменяем. Вот, ширмочки я сразу хочу. Смотрите, какая она красивая. И надо запомнить, где они располагаются. Все время про них забываю. И вот это. Ой, класс. Вот ширмочки нам в гардеробе. Напоминаю, что мы строим гардеробные. Нам очень сильно пригодятся. Так, вот эта вазочка нам ни к селу, ни к городу. Бу-бу-бу-бу. Это же не... Нет, это картина. А вот это можно повесить. Это же не картина, это не картина. Эта штука бессмысленная. Вилки и грабли нам не нужны. Так, это тоже не то. Камин. Камин. Что камин? Кстати. Почему бы и нет? Хотя нет. Все-таки нет. Так, коврик мы уже постелили. О, эти штуки входят. Отлично. Но у нас все равно будет очень много, потому что мы будем системный гардероб делать. Так, свинья, петух. Ну, давайте хотя бы одного кролика. Так, картины нам нельзя. Да-да-да, я помню. Давайте все цветочки, которые у нас тут. О, люблю, кстати, этот цветок, потому что, когда ты хочешь поменять его цвет, тут, в общем, могут вылезти очень интересные. Вот у нас тут был более такой теплый зеленый, тут более холодный с фиолетовым, тут вообще с красненьким. О, так, нет. Вот здесь еще тоже с красненьким. Тут, в общем, какие-то... Вот, мое любимое сочетание. Мне кажется, очень круто с фиолетовым. Пока так оставим. Так, хорошо. Пока так. Вот еще большое растение, оно нам пригодится. Вот это симпатичное. Так, ванны, нам не то не надо, не то нет, а нам не надо. Так, столики. В принципе, ну, какое-то подобие этого косметического столика, я забыла, как он называется, у нас будет. Но я пока не понимаю, как, где и что его сделать. Ну, короче, я запомнила примерно, какие стулья нам тут пригодятся. А вот, кстати, нам еще тахта нам пригодится точно. Вот этот столик, комодик тоже можно. Так. Все, что ли? Серьезно? Эти стулья, кстати, тоже, они такие очень простые, но мне кажется, они такие классные. Немножко облезлые, но в этом что-то есть. Давайте тогда один себе сохраним. Вот из этого можно сделать красивый, мне кажется, этот косметический столик. Если его здесь... Так, ну, это я пока так приблизительно расставляю все. А что ты не хочешь прикрепляться? А ты кресло? Нет, это стул. А почему оно? Ладно. Сделаем вид, что оно прикрепилось. Так, все, отключаем тогда стили. Что-то мы привнесли из этих стилей. Все остальное надо уже самостоятельно искать. Так, все, окей. Пам-пам-пам. Понятное дело, что нам нужны шкафы. Так, тут, ну, скорее всего, вот здесь у нас как раз-таки зона шкафная. Шкафная будет. Здесь, наверное, мы поставим... Ой, что я в эти... Зашла. Наверное, обычные такие шкафы. Нам не дадут уже поставить, да? Ни одной стенюшечки. Ни одной, да? Нет, не дадут. Это бы я встроенных шкафов наставила. Ну и ладно. Ну что, будем тут, наверное, систему и тут тоже строить. Тогда нам нужен какой-то нижний красивый комодище. Какой-нибудь красивый.
Итак, закончила я с этой перестройкой. Что-то она у меня вообще не задалась. Я так ее ждала, так ждала. Но так всегда бывает, когда ты чего-то так сильно ждешь, что потом какой-то такой облом случается. И в итоге с этой постройкой то же самое. Перестройкой. В общем, дизайном. Нам нужно было построить гардеробную. Я, кстати, сэкономила денег товарищам, потому что, мне кажется, мне давали... Сколько мне давали, столько я и вернула, собственно говоря, потому что продала всю мебель, которая там была, и, в общем, не смогла все потратить. Но в итоге более-менее нормально, как мне кажется. То есть вот у нас часть гардеробная, вот вторая гардеробная, вот здесь все в зеркалах, здесь еще кусочек гардероба, со шкафчиками. Здесь вот такое местечко. Надо было, конечно, другой столик, но нам нужен был определенный стиль, чтобы был. Нам нельзя было картина, поэтому это вот не картина, а настенные украшения. Я сделала хоть как-то, потому что было бы совсем грустненько. А это как-то более-менее даже в тему. Мне, кстати, понравилась эта полочка не с мебелью, с обувью, которая у меня получилась. Ну, так, симпатично она смотрится. Тут тоже зеркальце, тут такая, типа, входная история, ситуация. В общем, здесь как-то, ну, вот что получилось, то получилось. В общем, я недовольна вообще этой постройкой. Мне не нравится. Ну, что поделать. И посередине у нас есть такая буковка Т из тахт. Тахты, тахту, тах. Как тахта склоняется-то, а? Я не знаю. В общем, что-то вот так вот у нас получилось. Можем делать фотки после. Ой, ну, я очень надеюсь, что она сегодня повысит, если честно. Хотя с такой перестройкой. Не, ну как, в целом нормальненько, но не знаю, не знаю. Так, ну что ж, фоточки мы сделали. Так, стой, куда ты пошла? Ну, тебе нравится, я понимаю. Мне тоже, кстати, очень нравятся эти стульчики из нового набора. Давай-ка лучше пригласим наших товарищей. Дорогая, это она сейчас за 3-9 земель пойдет. Но дом, конечно, просто гигантский, я бы сказала. Просто невероятно огромный. Давай тебя ускорим, потому что ты будешь долго ходить, детка. Так, вызывай. Да, конечно, конечно. Показывай. Так, все побежали. Так, это нам не надо. Так, стоп, стоп, стоп. Я забыла, что здесь же не автоматически. Какой смысл в этом, а? Вот пожилую леди мы так и не опросили, потому что она не высвечивалась как клиент. Может, ей вообще сейчас ничего не понравится. Вот, вот что толку? Вот как так жить-то, а? Давайте уже заходите. Что, они все приготовились? Нет, нет, да, да. Будет торжественным. Ага, вот. Моя любимая, глазки закрыли. Кстати, кухня такая, слушайте, такой интересный островок сделан, да? Так, я опять лампы не поменяла. Та-дам! Ну что? Это что-то такое. Она ушла сквозь стену. Бабуль, похоже, не нравится вообще. Так, вот что было, что стало. Ну, была спальня просто, как бы была ж не гардеробная. Ну, мне кажется, симпатично получилось. Такая торжественная млечка еще у нас. Надо, конечно, лучше в ракурс попадать. Я забываю, как я фоткала, если честно. Все, хватит. Так. Надо 3 предмета же презентовать. И будем смотреть за реакцией людей. Давай. Рекламируй, показывай. Рассказывай, как тут все удобненько, функциональненько, красивенько. Так, ну что-то рассматривать. Эти обнимаются. Так. Слушайте, ну понравилось. Им что-то понравилось. Класс. Вот, и это тоже понравилось. Похоже, им нравится мой ремонт. Класс. Так, у нас есть первые победители в этом конкурсе. Давайте опрашивать. Давайте раз, давайте два. Что-то они вообще ничего не высказывали, никаких своих мнений. Барышни сразу такие: ой, как классно, как классно. Бедная наша Ханна, она уже немножко подуставшая. Говорю, этот ремонт не только из меня, но и из нее немножечко высосал силы. Тебя тоже спросить надо. Что? Она в него врезалась. Наверное, вы хорошо поработали, но это не совсем мой результат. Я тебя не спрашивала, я вот этого... Ну да, есть недовольные, я понимаю. Ну, как бы все. Я расстроена. Этой, похоже, что-то не понравилось. Ну, блин, когда такая большая семья, очень сложно угодить вообще.
Чё она плачет там в уголочке? Ей что-то не понравилось, да? Или что-то понравилось? Какая-то она странная, как-то ручонки выгибает. Ты с кем общаешься вообще? Ты с ним должна общаться. Она вот с ним обнимается, да? С кем ты? Что ты вообще? Ты можешь уже как-то окончательный вердикт получить? Слушайте, ну ей понравилось, хорошо. Хоть кому-то понравилось. Узнай теперь у него. А у нее мы, я так понимаю, узнали, да? Типа, если хорошее, то они ничего не говорят. А если плохой, то сообщают. Интересно. А он что-то рыдает и рыдает. Этому, походу, не понравилось, да? Нет, не понравилось, да. Так, у нас пока 2 на 2. 2 понравилось, 2 не понравилось. Теперь решающий голос. Это так волнительно. Давайте. О, понравилось. 3 плюс 2. Ну, посмотрим, что это нам даст. Я, похоже, получила повышение. Ханна, точнее. Так, мы заработали 600. Давай останься на участке, пожалуйста. Она переоделась, главное. Я же говорю, для работы она использует почему-то другой костюм. Так, прекрасная работа, клиентам нравится ваш ремонт. Окей. Так, менеджер помещений. Ханна получает повышение до должности менеджер помещений. Она также получает премию 485 и новую одежду. Теперь она может находить более сложные проекты по дизайну интерьеров с дополнительными нюансами от клиентов. Отпуск не нужен. Все, слушайте, но... В общем, я так и не поняла, что за новый костюм нам дали. Я не нашла. То ли я не очень. Короче, Хане не повезло. У нее руководитель не очень. Но зато мы достигли 3-го уровня дизайнера интерьеров. Я считаю, это победа. Давайте посмотрим, что у нас дальше есть. Интересно, она на выходных будет работать или нет? Так, ремонт комнаты обычный, ремонт... рекомендации, ремонт комнаты. А есть просто... В чем рекомендация-то? Легенды караоке, клиенты. Жилой дом. Это жилой дом, но они легенды караоке. Ладно. О, у нас уже доступен ремонт этажа. Но я пока боюсь, если честно. Как-то. Слушайте, а это у нас все так плохо с нашим... А что у нас тут? Безупречная репутация и продуктивность так себе. Интересно. Давайте эту легенду караоке. Ремонт комнаты выберем. Очень уж интересно. Еще и рекомендации. Ну, давайте попробуем, посмотрим. Ладно, до следующей серии, до следующей постройки. Подписывайтесь, ставьте лайк и пока-пока.